чтобы создать семью, нужно иметь знания. Эти знания должны быть применены в виде практики. Я сейчас говорю о том, что действительно существует реально. Люди, у которых нет семьи и которые очень хотят. Это одинокие люди, которые испытывают чувство неудовлетворенности, одиночества и многих других аспектов. И здесь очень важно понять, для чего он хочет семью. Для того, чтобы заполнить свою пустоту и сделать такими же несчастными остальных рядом с ним? Или же он хочет быть лидером в этой семье, в духовном отношении лидером, и сделать этих людей счастливыми? Разница в этом. Если у человека есть достаточно знаний, он готов обрести супругу или мужа, она готова, то это будут союзники, сотрудники. Важно, чтобы это был не брак, а союз. Союз, духовный союз. Важно, чтобы у этих людей была одна цель. Когда цель высокая, появляется тот, кто этой цели следует. Когда человек готов, к нему приходит мастер. Когда ученик готов, мастер приходит. Когда мастер избирает, ученик становится готовым. Вот для многих людей жена – это мастер. Потому что не всякий муж может выдержать свою жену. Женщина, как супруга, в духовном отношении она может поднять мужчину очень высоко, сделать его совершенным в большей степени, потому что это шакти, это энергия. Но ей не хватает осознанности. И без мужа она не может подняться так высоко, как могла бы помочь сама подняться мужу. Ей не хватает осознанности супруга. Мужчина – это осознанность, это творец. Женщина – это хранительница этих знаний. И вот вместе это тандем очень мощный. Поэтому, если человек хочет иметь семью, он должен быть готов к тому, чтобы нести ответственность за нее. Для этого нужна энергия, к этому надо готовиться. Действительно по-настоящему готовиться. Тогда, когда пространство будет видеть, что у этого человека достаточно понимания, оно даст ему очень хорошего союзника. Ну, понятно, что есть семьи, которые случаются. Есть дети, которые случаются. Есть семьи, которые распадаются в силу обстоятельств. Это просто пережитки прошлых, недоработанных кармических связей. И в этой жизни им бы не жениться надо было бы, а просто довести свои отношения, прошлые незавершенные. Это могли быть друзья даже, это могли быть соседи. А в этой жизни они встречаются, чувствуют какую-то связь из прошлого и думают, что надо жениться. Да, это любовь и так далее. Люди путают, конечно. Этим занимается ум, он подменяет истинное чувство. Вот. И тогда, когда люди уже додали друг другу все, что они могли, опять же, все это на уровне эго происходит, личности, им приходится, к сожалению, распадаться. В этой ситуации очень важно, чтобы, если человек уходит, ну или они расходятся, чтобы они создали условия для дружественного продолжения существования, для помощи дальнейшей, потому что это карма. Иначе им придется в следующей жизни снова встречаться и дорабатывать то, что они не довершили. Ведь для Вселенной не важно, кто вы там по списку, там расписались вы или нет. Важно ваши чувства и отношения. Смогли ли вы довершить начатое то? Вывели ли вы эти отношения на более высокий уровень? Создали ли вы условия для того, чтобы следующий шаг сделать вместе? Это эволюция. Вот такие люди готовы к семье. Если человеку тяжело, и он не может найти спутника жизни, это говорит о том, что он отмаживает не сердце. Он выбирает, какой лучше, подойдет ли ему этот. Это корысть. А готов ли он взять просто человека, который вообще ему не подходит, но только потому, что он его любит? А ум говорит, не бери, он такой, он сякой, или она такая. Она не будет заниматься, практиковать, или она будет там заниматься чем-то другим. Вы потом начнете спорить и все такое. Ум, ничего не знающий, всегда заглядывает вперед и портит то, что здесь есть. Бывает и так. Нужно быть готовым к этому. Тогда Вселенная даст вам то, что вы заслуживаете. На уровне находясь, вы получите то, притянете то, что соответствует вашему уровню. И с этого момента вы можете двигаться вместе.